Дорогие друзья, с наступающим 2022 годом! Я от всей души и от всего сердца вам желаю в новом году, чтобы не тащили груз прошлого, тяготы прошлых лет, в новый 2022 год, чтобы несли с собой только позитив, только хорошее, только лучшее. Всегда думайте только о лучшем, настраивайте себя на то, что год был не очень, как говорит у нас наш президент, год был непростой, но этот год точно будет лучше. Хотя я вам могу сказать честно, для меня год 2021 был прекрасным, отличным годом, полным событий. Мои дорогие, родные, близкие мне люди живы-здоровы, по-моему, это лучший итог 2021 года. И все не так уж и плохо, если жив ты, здоров ты, и живы, и здоровы твои близкие люди. Поэтому, конечно же, счастье в мелочах. Научитесь видеть позитив, добро, счастье в каждом прожитом дне, в каждую минуту, в каждую секунду. И пусть ничто вас не заставит унывать. Будьте счастливы, здоровы, любимы. Найдите обязательно свою любовь. Хотя даже не то, чтобы ищите, она сама вас найдет. Поверьте мне, она вас сама найдет, и вы будете однозначно счастливы. Ну а тем, кто уже любит и любим, я желаю поддерживать тепло внутри ваших отношений, гармонично развиваться. Желаю то, чего вы сами себе желаете. Я, наверное, впервые не буду ничего загадывать на Новый год, как бы это ни звучало странно, потому что я счастлива, у меня все есть, и я даже не знаю, о чем можно еще мечтать, потому что на самом деле я поняла, что я счастлива, это самое важное для меня, и, ну, наверное, если уж не лукавить, то я надеюсь, что и 2022 год будет таким же позитивным на события, таким же великолепным, интересным, насыщенным, ярким, как и 2021 год. Ну, а если что-то и было не то, значит, это нам нужно было для опыта, поэтому улыбнитесь и поймите, что те трудности, которые нам давались, это лишь только для того, чтобы мы прошли через эти трудности и получили драгоценный, бесценный опыт. Поэтому оглядываться, если и назад, то только для того, чтобы осознавать, что вот этот урок пройден, и в будущем этот урок не повторится. Поэтому на позитиве, с такой прекрасной нотой, друзья, я вас поздравляю с наступающим 2022 годом. Любите, будьте любимы, и чтобы у вас все было хорошо. Ну а с вами была Светлана, вот такой вот был прекрасный уходящий 2021 год. Я просто счастлива, надеюсь, что своим счастьем я поделюсь и с вами, и вы также будете улыбаться и радоваться уходящим 2021 году. С Новым годом, с новым счастьем! Обняла, поцеловала, всем пока-пока, увидимся в 2021. Увидимся в 2022 году. Пока-пока, а мы бежим праздновать.